Блок Александр Александрович. При желтом свете веселились. Сентябрь 1902 года. Читает Лев Литвинов. При желтом свете веселились. Всю ночь у стен сжимался круг. Ряды танцующих двоились, и мнился неотступный друг. Желание поднимало груди, на лицах отражался зной. Я проходил с мечтой о чуде, томимой похотью чужой. Казалось, там, за дымкой пыли, в толпе скрываясь, кто-то жил. И очи странные следили, и кто-то пел и говорил —